Gdzie открыли Ефесянам? Ефесянам 1 глава. И я буду считать очень знакомое место Писания для многих. Для вас это должно быть очень знакомое, по крайней мере. Ефесянам 1, 17 по 20 стихи. Или по 19 стихи. Ефесянам 1 глава 17 стиха по 20 стиха. Чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения в познанию Его. Чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа премудрости и откровения в познанию Его. И просветил глаза сердца вашего, дабы вы познали, в чем состоит надежда призвания Его, и какое богатство славного наследия Его для святых, и как безмерно величие могущества Его в нас, верующие, по действию державной силы Его. Аллилуйя. Если вы заметите 17 стих, там Библия говорит, что Павел, который автор этой книги, он говорит, он молится Богу, чтобы Бог, Отец нашего Господа Иисуса Христа, дал этим верующим, которым он пишет, чтобы он дал им духа премудрости и откровения. Познанию Его. Сегодня я буду говорить об откровении. И так и называется проповедь. Откровение, нам нужно откровение. Нам нужно откровение Иисуса Христа. Дорогие мои, мы нуждаемся в откровении. Если мы хотим двигаться в Боге, нам необходимо, чтобы Иисус Христос не остался на одной стадии для нас. Если мы хотим увеличиваться, если мы не хотим превратить нашу христианскую жизнь в какую-то скучную, рутинную, обратную жизнь, то нам постоянно надо получать откровение от Духа Святого. То есть мы нуждаемся в постоянный взгляд, постоянное открытие Иисуса. Откровение обозначает открытие. Нам надо открывать себя Бога. Нам надо открывать себя Иисуса каждый день по-новому. Видите, без свежего откровения с неба скучно жить. Если вы будете делать ту же самую вещь, одно и то же, я прихожу сюда, я ухожу дома. Когда ты это делаешь 2 года, ты уже устал. Тебе надо есть. Надо ела будет. Поэтому есть такое понятие, как откровение. И поэтому, когда Павел пишет это письмо Ефесянской церкви, он пишет и молится Богу, чтобы Бог дал им духа премудрости и откровения. Вы видите, есть то, что мы называем в Библии, в христианстве, дух откровения. И тебе надо знать этого духа, чтобы ты наслаждал, или чтобы ты мог наслаждать твою христианскую жизнь, чтобы ты мог идти от веры к вере, тебе надо духа откровения. Если ты не хочешь быть сегодня горячим и завтра теплым, тебе надо духа откровения. Тебе надо этого духа, о чем Павел молится. Павел молится, чтобы ты и я получили какого-то духа. Это особый дух. То, что делает Иисуса свежим. Кто из вас знает, что если мы купили молоко сегодня, и поставим это молоко, может быть, холодильника или где-то, может быть, просто где-то, один день, второй день, кто из вас знает, что это вкус уже не тот изначально, который был там. Правда? И это уже не то наслаждение, то же самое. Это уже не то наслаждение. Вкус поменялся, наслаждение поменялось. Поэтому мы идем и мы покупаем свежее.
Malako. To jest takim же образом с Богом. Почему многие люди сейчас не ходят в церковь? Не в православную церковь. Может быть, они ходят раз в месяц, или раз в полгода, или раз в году вообще. Почему это так? Потому что то, что там, все знают, что там. Они не ждут ничего свежего. Люди нуждаются в что-то свежее. Мы покупаем свежие продукты. И, дорогой мой, необходимо, чтобы Иисус не просто стал как бы иконом для тебя. Иисус не должен быть какая-то область, не меняющая область для тебя. Дорогой, Иисус должен постоянно меняться для тебя. Иисус каждый день для тебя должен стать свежим. Он должен стать более приятным для тебя. Ты должен получить огромное, новое наслаждение от Иисуса Христа каждый день. Новое каждый день. Новое каждый день. Вы знаете, я знаю одну песню, которую я очень люблю петь. Мне еще не удалось научиться эту церковь, эту песню. Но эта песня говорит о том, что каждый день в Иисусе лучше, чем прошедший день. Лучше, чем вчерашний день. Каждый день в Иисусе должен быть лучше, чем вчерашний день. Если вы не будете иметь этого духа откровения, каждый день в Иисусе будет тот же самый, как вчерашний день. Но поэтому Павел молится о церкви Божьей. Павел молится о верующих, чтобы верующие не были скучными верующими. Чтобы с этого дня, чтобы мы начали получить духа откровения, чтобы мы начали получить новые понятия об Иисусе. Чтобы сегодня я обогащался в твоем опыте об Иисусе. Чтобы завтра я еще больше обогащался о своем познании Иисуса. Чтобы послезавтра, чтобы я знал Иисуса еще больше. Чтобы что-то постоянно мне открывалось об Иисусе. То, что я раньше не знал. То, что должно побуждать меня. То, что должно освежать мою духовную жизнь. И, дорогие мои, ваша духовная жизнь нуждается в обновлении. Постоянное обновление. Каким образом это приходит? Через духа откровения. Нам надо откровение. Откровение об Иисусе Христе. Без откровения свыше, Библия говорит, народ не обуздан. Без откровения свыше. Откровение. Что значит откровение? Откровение – это когда свет идет с неба, когда Дух Святой приходит и открывает тебе Иисуса. И ты говоришь, я этого никогда не слышал, я этого никогда не видел. Вот это новое что-то. Да, Бог хочет, чтобы твоя жизнь постоянно обновлялась. Аллилуйя. Без откровения свыше народ не обуздан. Кто из вас хочет быть обузданным? Кто из вас хочет быть живым? Все время быть в настроении, все время иметь жизнь Божию. Сегодня эта церковь не жива, Это потому что откровения недостаточно. Если вы будете иметь откровение о Духе Святом, об Иисусе, каждый день у вас будет радость в сердце. Каждый день вы будете вести радостную жизнь. Я помню, когда я учился в университете. Я тогда учился в Беларуси, в госуниверситете там. И каждый день, когда я прихожу в церковь, на занятия, мои студенты, мои коллеги, они видят меня по-другому. Каждый день я вхожу и говорю, аллилуйя! Они говорят, они не понимают, что это значит, но они заметили что-то. Потом прошло 3 года, и они начали по одному подходить ко мне. Почему ты всегда веселый? У тебя нет проблем. Я говорю, почему? Проблемы приходят, но я побеждаю эти проблемы. Аллилуйя. Они говорят, а потом у нас был такой предмет, как психология, социальная психология. Да? А потом предмет, преподаватель, это профессор по психологии, тоже пришел, чтобы учить нас. Эта женщина, и она начала сказать, ты что-то отличается от всех студентов. Вот, он меня поднял однажды. Он говорит, это человек, он свидетельник, или как он говорит. Он холерик. Он всегда счастливый. Он всегда... Нет, он не холерик, свидетельник, да? Сангвиник. Он говорит, это человек сангвиник. Он всегда жизнерадостный.
Я говорю, дорогой мой психолог, а тут не при чем. Ни сангвиник, ни аллерик. Это Дух Святой живет внутри здесь. Аллилуйя. Это река живая вода. Аллилуйя. Это река течет. И каждый день, до того, как я ушел из дома, я получаю откровение об Иисусе Христе. И когда свет, небесный свет, просвещает очи мои духовные, я становлюсь бодрым. Потому что Библия говорит, притчи 18:20, что без откровения свыше народ не обуздан. Это значит, если есть откровение свыше, народ обуздан. Поэтому я каждое утро получаю откровение от Духа Святого, от трона благодати, откровение свыше. Поэтому каждый день я обуздан, я жив, я жизнерадостный каждый день. Почему? Потому что есть откровение от Духа Святого, есть откровение, которое идет в Библии, есть Дух откровения, существует Дух премудрости, который тебя имеем надо иметь. Аллилуйя. Чтобы освежить свою жизнь, чтобы Иисус стал более новым для нас каждый день. Аллилуйя. Слава Богу за Иисуса. О, аллилуйя. О, аллилуйя. О, аллилуйя. Я понимаю некоторые из вас. Вы даже не понимаете, о чем речь идет. Так. А если вы не понимаете? А что же, если кто-то не понимает? Хорошо, я вам объясню. Что такое откровение? О каком откровении речь идет? Ты говоришь, единственное откровение, которое я знаю, это то, которое делают ученые. Открытие научное. Нет, ты об этом не говорил. Ты, если можешь быть радостным откровением научным, но это тебя не побудит твоего духа. Аминь. Ты можешь просто быть радостным в эмоции. Но не об этом мы говорим. Мы говорим о том откровении, которое освежает твоего духа, твоего внутреннего человека. Аминь. Я вам дам пример, я вам объясню, что это значит. Давайте, пожалуйста, откроем Евангелие от Иоанна. 5 главу. Евангелие от Иоанна. 5 глава. 39 стих. Евангелие от Иоанна 5. 39 стих. Библия здесь говорит, исследуйте Писания, ибо вы думаете, через них иметь жизнь вечную, а они Писание. Исследуйте Писание. Почему? Потому что они свидетельствуют обо мне. Иисус сам говорит, исследуйте Писание. С одной стороны, о том, то, что вы уже знаете. То, что вы можете иметь жизнь вечную через Слово Божие. Но он говорит, не только об этом, и не только поэтому изучайте Слово. Он говорит, изучайте, и не только изучайте, он говорит, исследуйте. Видите, Иисус не говорит, когда Бог или Иисус говорит о Библии, он не говорит, читайте Библию. Заметили? Он не говорит, читайте Библию или читайте Писание. Иисус говорит, исследуйте Писание. Потому что когда вы будете исследовать Писание, вы получите откровение от Иисуса. Он говорит, ибо они свидетельствуют обо мне. Видите, обычно, когда мы говорим об откровении, очень часто мы думаем, что речь идет о том откровении, которое мы получаем через пророчество. Когда кто-то пророчествует нам, мы говорим, что это откровение. Но это вторичное откровение, дорогой. Очень часто мы думаем, что откровение мы получаем, когда мы получаем видение. Когда вдруг все пропало, я начинаю видеть небо или что-то подобное. Это хорошее откровение, но это второстепенное, вторичное откровение. Очень часто мы думаем, что откровение, о котором молился Павел, это то откровение, которое мы получаем, когда мы спим, допустим, и какой-то сон приснился нам, и это тоже второстепенное откровение. Но Павел молился о чем-то более глубоком. Он говорил, я молюсь
о вас каждый день. И представляете себе, он говорит, я постоянно непрестанно молюсь о вас, Богу. Вы знаете, о чем он каждый день молится непрестанно? Чтобы Бог дал им духа откровения. Почему он так каждый день молится об этом? Потому что это так необходимо. Дорогие мои, наша жизнь христианская превратится в форму, если у нас не будет этого откровения. Проповедники выходят на сцену без откровения Духа Святого. Дорогие, вы знаете, что их проповедь будет? Это превратится либо в сплошное знание, сплошное слова, либо просто в сухое выступление человеческое. Но с откровением, когда Дух Святой сходит на слово, и когда человек говорит слово, которое есть откровение с неба, человек слышит не только его ушами, человек слышит не только его разумом, человек слышит 7 клеткой тела. Человек слышит 7 сердцем. Он очень поглотит даже проповедника иногда. Вы не поняли, слава Богу. Аллилуйя. То есть, когда это есть откровение, это доходит до вас. Аллилуйя. И вы возбуждаетесь. Почему? Потому что откровение возбуждает. Аллилуйя. Аллилуйя. И давайте откроем, пожалуйста, что Павел говорит об этом даже в его личной жизни. Откройте, пожалуйста, Филиппийцам 3 главу и 8 стих. Филиппийцам 3:8. Давайте, пожалуйста, откроем, быстренько посмотрим, что это откровение сделало в жизни Павла. Филиппийцам 3:8. Павел говорит, свидетельствуя о его личной жизни, да, и все посчитаю тщетою ради превосходства. Все посчитаю тщетою ради превосходства познания Христа Иисуса, Господа моего. Для Него я от всего отказался, и все посчитаю за ссор. Для Него, для познания Иисуса, для откровения. Это слово познание можно так говорить, как откровение. Для откровения, для познания Иисуса я посчитаю все за ссор, чтобы приобрести Христа. А видите, там в Ефесянам, где мы читали, там говорит, я молюсь, чтобы Бог дал вам духа откровения и премудрости к познанию. То есть речь идет о том же самом. Если у вас есть откровение, вам очень легко познать Иисуса. Откровение есть ключ познания Иисуса. И здесь Павел говорит, ради этого познания я посчитаю все за ссору. Что же такое откровение? Ты так много болтаешь. Откровение приходит через слово. Вы должны это отметить. Откровение, о котором Павел молится, это чтобы Иисус сам стал живым для них. Откровение, о котором мы говорим, это когда логос становится для тебя ремо. Что такое логос? Логос — это Библия, это Слово Божье, которое вы видите. Но я сказал, что откровение, о котором мы говорим, дух откровения, о котором Павел молится, чтобы ты получил, это тот дух, который превращает, видите тут? Который превращает это слово, логос, Слово Божье, в рему. А что такое рема? Рема обозначает вдохновленное слово или ожившее слово. Или как можно это лучше говорить? Одухотворенное слово. То есть это одухотворенное логос. Одухотворенное слово. Ожившее, проговариваемое логос. Проговариваемое слово. Проговариваемое Слово Божие. То есть Слово Божье, Библия как таково, это называется логос по-гречески. Но когда это слово из Слова Божьего, из общего Слова Божьего, одно слово или несколько слова
берется и ожитворяется, и говорится, проговаривается Богом, Духом Божьим, человеку, это слово, которое проговаривает на тебя именно устом Божьим или Духом Святым, это слово несет особую силу, особый вес, который дает этому слову превосходство от прочитанного просто слова, обыкновенное слово. И теперь это слово становится живым для тебя. И когда оно становится живым для тебя, мы называем это слово уже не логос, но это слово теперь уже называем рема. То есть, ты можешь считать одно местописание. Допустим, от Иоанна 3:16. Там написано, ибо так возлюбил Бог мир, что Он отдал Сына Своего Единородного, что верующий в Него, чтобы верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Наверное, ты знаешь это местописание наизусть. Логос, Слово Божие, ты читал, может быть, несколько раз. Ты много раз читал это. Но когда Дух откровения приходит на тебе, и на это слово в определенное время, вот это слово, которое ты уже 100 раз, может быть, читал, может быть, ты даже знаешь это слово наизусть всю жизнь, когда Дух откровения приходит, ты получаешь не просто иное понятие, но это слово как бы прыгает с этой страницы бумаг в твой дух. Ты не просто ободрен, ты получаешь потрясение. Потому что ты говоришь, я уже несколько раз это прочитал, но откуда почему я это не видел? То есть что-то, которое вы можете путать здесь. Я не говорю о познании, я не говорю о том, что вы знаете это первый раз. Допустим, когда я покаялся, да? Я читал Библию раньше, но после покаяния, до этого я не понимал. Но после покаяния, я начал читать Библию. И я начал понимать. Но это еще не значит, что я уже получил Дух откровения. Я просто, потому что я дитё Божие, я просто начал понимать Библию, потому что у меня есть Дух Святой, мой учитель. Он мне разъясняет. Но не все. Но это просто обыкновенное понимание, обыкновенное познание. Но когда я начал ходить с Богом, я уже ходил с Богом несколько лет. И в 91 году что-то пришло в мою жизнь по-новому, который я никогда не испытывал раньше. То есть я вам сказал, что до этого я не понимал Библию до покаяния, но теперь я уже понимаю Библию, я понимаю обыкновенно то, что Бог имеет в виду, или что Библия говорит, но в какой-то момент Дух откровения пришел в мою жизнь. Даже то слово после покаяния, которое я уже хорошо знаю, которое мне уже понятно вроде бы от А до Я. То есть вроде бы все здесь понятно. Когда Дух откровения пришел, даже те слова, которые я знал наизусть. И когда я теперь читаю их заново, как будто я, дорогие мои, никогда не видел их. Они становятся абсолютно живым, что они просто ударят меня по лицу, я начинаю просто плакать, что Господь, я просто в этот момент начинаю видеть новые понятия, новые значения в этом слове. Это называется Дух откровения. И это слова в этот момент превращается в рему. И я вам скажу, такие слова, это такие слова Иисус говорил. Видите, очень многие вещи Иисус говорил, когда Он был здесь на земле. И многие из них были уже сказаны, не только Иисусу. Но когда это уже было сказано устами Иисуса, устами Бога человека, эти слова превращаются в необыкновенные слова. И давайте послушаем, что Иисус говорит об этих словах. От Иоанна 6:63. Евангелие от Иоанна 6:63. Евангелие от Иоанна 6:63.
Здесь Библия говорит, дух животворит, плоть не пользует немало. Слова, которые говорю я вам, суть, дух и жизнь. Когда Иисус говорит слово человеку, это отличается от слова Иисуса, которые ты знаешь или ты считаешь. Когда эти слова, вроде бы те же самые слова, но когда они сейчас проговорены Иисусом, они имеют не только новое значение, но они вдохновение. Поэтому Иисус говорит, что дух животворяет. В этот момент этот Дух Святой приходит, этот Дух Святой олицетворяет эти слова. И поэтому мы говорим, и Павел не говорит, что Господь дай им откровение. Поэтому Павел говорит, дай им духа откровения, потому что когда Дух Святой приходит, он олицетворяет, он ставит свою жизнь. Видите, это стих, 63 стих. Иисус говорит, слова, которые я говорю вам, это не просто дух, не просто в том, что дух пришел в это слово, но дух приносит жизнь в это слово. Поэтому он говорит, что слова, которые говорю я вам, суть, дух и жизнь. То есть оно сочетается сейчас. Дух Святой приносит жизнь Божию, и это слова становится живым, обладает силой творить. И послушайте сюда, пожалуйста. Когда ты получаешь рему, когда ты получаешь откровение, слова откровения таким образом, Бог всегда подтверждает рему. Если вы пишете это. Если проповедник выйдет со словом откровением, после этой проповеди, даже если он не помолится об этом, жизни людей изменятся в обязательном порядке. Если человек проповедует рему, слово откровения, даже если все люди уже знали это слово до этого, но после того, как это слово становится рему для проповедника или для тебя, человека, который рассказывает, когда это выйдет в свой уст, это слово, которое все люди знали до этого, приобретает новую жизнь и новую мысль, и это слово входит в дух другого человека, слышащего, и ободряет их. Поэтому люди часто выходят отсюда на улицу и говорят, мы послушали занятия, лекции, и после проповеди мы летали, мы не ходили, мы летали домой. Вы видите, почему вы летаете? Потому что сила слова вошли в ваш дух и олицетворила вас. Потому что это слово не было только слово, это было олицетворенное слово, слова, которые говорю я им, суть, дух и жизнь. Это слово стало духом в вашей жизни, это слово стало жизнью, принесло жизнь вам. Поэтому даже когда вы больные, слова становятся животворенным для вас. Однажды я проповедовал в городе Маладешна. Город Маладешна находится в Беларуси. И я проповедовал о Слове Божьем. Не этой проповеди, но другой проповедь о Слове. Или, да, о Слове, другой проповедь. И там сидел на первом ряду помощник пастора, администратор церкви. Я просто проповедовал о Слове, о силе Слова и так далее. Я разъяснял, и, это было Слово откровения, которое я проповедовал. Я проповедовал о Слове Божьем, обыкновенное Слово. Но я получил откровение этого Слова. И во время проповеди я цитировал первое послание Петра 2:24, который все знают. Ранами его вы исцелили. Я цитировал это слово. И потому что я проповедую слово, которое олицетворен Духом Святым. Это мужчина, который там сидел, он вдруг встал и начал кричать: «Аллилуйя, аллилуйя, я исцелен». Ну что с ним? И я остановил проповедь, я его позвал. Что с вами? Он говорит, это слово, которое я проповедовал, он знал это слово всю жизнь.
on bil specjalistyczne serwy, on bil wieruszym zdesła. On znał, on stał potem charyzmatą. Поэтому он сам несколько раз уже проповедовал. Об этом место Писания, что ранами его веселились. Но тут, когда я проповедовал это слово, потому что это слово было слово рема, в этот момент, хотя он уже читал несколько раз, в этот момент был Дух Святой над этим словом, чтобы олицетворить этого слова. И поэтому, когда это слово вошло в его дух, он понял, не просто понял по-другому, но он впервые видел значение, не просто понял, но видел значение этого слова, ранами его исцелились. Он просто видел, что он исцелен. А у него была сердечная болезнь 18 лет. Сердце, порог сердца. То есть сердце у него плохо работало. 18 лет. С детства. Но когда он получил откровение об этом местописании, когда он получил рему, когда Дух Святой олицетворил это Писание, что ранами его веселились, он знал просто, что он исцелен. И вдруг он видел видение. Бог ему показывает видение. Он не видит уже никого, он меня не видит, но он видит себя со стороны, и он видит его сердце, положение его сердца. Бог ему показал видение об этом. Сидел здесь. И он видел руку какую-то, руку Божью, как была черная пятна в его сердце, черная какая-то. И как Иисус, как Бог проник в его сердце и удалил это, черное пятна. И в это время он начал дышать хорошо, и он опять начал видеть нас. И поэтому он прыгал. И говорил, я исцелен. Что случилось? Откровение Божьего Слова вошло в его дух. И в этот момент Бог дал ему подтверждение, что он исцелен, и он знал, что он исцелен. Поэтому он прыгал, он не может себя видеть. То есть он знал это слово раньше. Но он понял это слово по-другому. Он видел что-то в этом слове. Вы знаете, что я узнал? Если вы будете не только читать Библию каждый день, вы должны читать Библию каждый день. Это желательно читать Библию каждый день. Но важно не только читать Библию каждый день. Вы здесь? И никто из вас не спит? Важно не только читать Библию каждый день, или 2 раза в день, но с тех пор, как вы начнете получить откровение от Слова Божьего, этот день не сможет быть скучным для вас. Вы будете бодрым целый день. Дорогой мой, если вы будете получать откровение до того, как вы уходите из дома, победа ждет вас в этот день. Потому что вы можете ходить во свете этого откровения. О, аллилуйя. Дорогие, когда я начал получить эти откровения, когда я начал читать Библию, я начал видеть то, что я никогда не видел. Просто слезы потекли с моих глаз. Я начал просто плакать. И иногда я учился в это время. Иногда я не мог ходить на занятия. Потому что я не хотел оторваться от Библии. Потому что такой интерес, такой свет, такой связь. Я только хотел читать. И когда я выхожу на улицу, такая жизнь, такая радость, такое ликование. От чего это? Потому что Иисус стал свежим для меня. Если ты получаешь откровение об Иисусе Христе, если ты получаешь откровение Слова каждый день, дорогой мой, ты даже не будешь думать о том, чтобы пропускать занятия или собрания. Ты даже не будешь думать о том, чтобы отойти от Бога. Ты даже не будешь... Такой мысли не влезет в тебе в голову никогда. У тебя даже не будет мысли о том, чтобы даже один ты даже загрешил. Потому что слово откровения всегда обрадует тебя. Ты просто живешь на небесах.
faktycznie, można сказать, Słowa Boże должна быть живым для вас. Слово Божье должно дать жизнью каждый день для вас. Поэтому Иисус говорит, не только не хлебом одним жить человек будет, а всяким словом, которое исходит из уст Божьих, исходит из уст Божьих. Это не просто логос. Слово, которое исходит из уст Божьих, обозначает рема. Именно рему ты можешь жить. Знанием, познанием просто Слово Божье, ты не живешь этим, это просто обогащает твой разум. Ты только набираешь знания. Но когда это слово превращается в новое что-то, превращается в рему, ты тогда живешь этим. Давайте посмотрим, что мы говорим, что есть всяким словом исходящий. Проговариваемое слово, это есть рема, исходящее от уст Божьих. Именно этим мы будем жить. Давайте посмотрим пример, как один человек схватился за словом, исходящее из уст Бога, и жил этим. Давайте откроем, пожалуйста, от Матфея. Посмотрим жизнь Петра. От Матфея 14 главу. Евангелие от Матфея 14, 24. От Матфея 14, 24 стиха по 32 стихи. 24 по 32 стихи. А лодка была уже на середине моря, и ее било волнами, потому что ветер был противный. Так, лодка с учениками Иисуса, девушка, ты должна слушать сюда. Лодка была в середине моря с учениками на борту. Четвертую же стражу ночи, это значит где-то 4 часа ночи, к ним Иисус, так, пошел к ним Иисус, идя по морю. Вы видите, что здесь написано? То Иисус ходил, он шел к ним, идя по морю. Он ходил их по морю, так? И ученики, увидевшие его, идущего по морю, тревожились и говорили. Или тревожились и говорили. Это призрак. И от страха кричали. Но Иисус тотчас заговорил с ними и говорил. И сказал, ободритесь, это я, не бойтесь. Видите, для Иисуса, чтобы ходить по морю, это не проблема. Вы знаете это? Что ходить по морю для Иисуса, это не проблема. Потому что у него был дар без меры. То есть, он был сыном Божьим. Так? Он говорит, ободритесь, это я, не бойтесь. Петр сказал ему в ответ, Петр, он такой же, как ты и я, он Иисус, правда? Петр сказал ему в ответ, Господи, если это ты, повели мне прийти к тебе по воде. Петр это сказал, повели мне прийти по воде. Как ты. Он же, Иисус же сказал, иди. И вышел из лодки, Петр пошел по воде, чтобы подойти к Иисусу. Откуда я дошел до этого? Почему я читаю это местописание? Потому что я говорил вам, что Иисус сказал об этом, что ремою можно жить. Что не хлебом одним жить человек будет, но всяким словом, который исходит с уст Бога. И мы уже говорили с вами, что слово, которое исходит из уст Божьих, это значит слово олицетворенным Богом, слово реми. Теперь Петр был с Иисусом и знал, что если Иисус говорит одно слово, что это есть суд, жизнь и дух. То, что мы уже видели от Иоанна 6:63. Петр знал. Он просто был очень мудрым человеком. Ученики не вспомнили это в это время.
Но Петр вспомнил и знал, что если Иисус скажет слово, это слово приобретет жизнь. Если Иисус скажет ему, он говорит, поэтому он сам говорил Иисусу, он не сказал, Господи, ты здесь, я верю тебе, я пойду. Но он сказал Иисусу, чтобы Иисус говорил. Он сказал, Господи, прикажи мне идти. Почему он не сказал, что я пойду, Господи? Он говорит, ты скажи что-то. Потому что он знал то слово, которое исходит, которое выйдет из слова Иисуса, из уста Иисуса, будет жизнь. Это слово превратит, это слово даст жизнь этому морю. И море станет как цемент. Он знал это, что если Господь скажет, иди, что он сможет идти. Что он делал, и Господь действительно сказал, иди. И когда Господь сказал, иди, он захватил это слово, иди. Я вам скажу что-то. Петр шел не по воде на самом деле. Он шел по воде, можно сказать, но он видел не море. Петр видел только это слово, иди. Он смотрел на это слово «иди». Если Господь уже сказал «иди», я пошел. Потому что это слово, видите, любой человек мог бы сказать «иди». Но когда Господь говорит «иди», невозможно становится возможно. Я тебе говорю, дорогие мои, каждый день твоей жизни. Поэтому я говорю, если ты получаешь откровение Иисуса через слово, каждый день, жизнь твоя в этот день становится сверхъестественной жизнью. Твоя жизнь становится ободранной жизнью. Твоя жизнь становится веселой жизнью. Твоя жизнь становится жизнерадостной жизнью. Твоя жизнь становится победоносной жизнью. Потому что утром, каждый день ты получаешь Слово Божье, Дух Святой оживотворил для тебя Слово, ты идешь к победе. То есть очень важно, чтобы Слово Божье, которое мы читаем каждый день, чтобы оно не просто осталось Слово, чтобы оно не просто осталось Библия, Логос, но чтобы оно превратилось в рему для нас, чтобы оно стало свежее по-новому для нас, чтобы Дух Святой оживотворил это. Тогда жизнь приходит. И эта жизнь хватит, чтобы тебя дать победу весь день. Но вы заметите что-то случилось с Павлом. С Петром. Петр перестал смотреть на это слово. Видите, он пошел по слову этому. Но когда он сомневался, он начал замечать обстоятельства, он убрал его взгляд от слова, он начал тонуть опять. И тогда Господь говорит, Господь его схватил. То есть он не пошел. Это еще доказательство, потому что Иисус был там. То есть слово откровения, которое мы говорим, это не то слово откровения, которое ты получаешь в видении, что я видел Иисуса. Очень многие люди видели Иисуса, они пошли в ад все равно. Очень многие люди видели видение Иисуса или Бога Матери и так далее, и все равно отошли от Бога. Но слово, которое тебя дает жизнь и дух, слово, которое тебя поддержит, это то слово, которое оживотворяется, то слово, которое становится ремой. Иисус еще был там, и даже присутствие Иисуса, он начал тонуть. Потому что он выпустил слово. Он не пошел, потому что он увидел Иисуса. Он пошел по слову, которое вышел из уст Иисуса. И Бог сказал, всяким словом, которое выходит из уст моих, вы будете жить. Дорогие мои, мы будем искать откровение из Слова Божьего. Очень часто я читаю Библию. 30 минут, я не получаю откровение. Я открываю другое место. Я говорю, Господи, проговори мне сегодня. Я читаю. Я жду, чтобы Господь оживотворил какое-то слово. Я жду откровения. Я читаю сейчас. Я не получаю место писания оттуда. Я говорю, Господь, может быть, очень мне открыть другое место. Я начинаю читать другое место. Я не люблю читать Слово Божье просто так, подряд. Я ищу читать, чтобы получить откровение. Потому что если я буду читать только подряд,
Это может не только багажа, но мне надо багажение ума, мне надо багажение духа. А чтобы багажение духа произошло, мне надо, чтобы дух святой пришел и олицетворил то, что я считаю. Поэтому я считаю, и когда вы считаете Слово Божье, пожалуйста, я прошу вас каждый день молитесь, что Дух Святой проговорит мне сегодня. Открой мне мои духовные глаза. Дай мне духа откровения сегодня. И когда Он дает вам дух откровения, даже то, что Он откроет вам, даже я, если Он еще мне не открыл, я могу это не знать. Хотя мы считаем одно то же самое Библию. Но когда Бог тебе это открывает, это становится новое абсолютно. Дорогой мой, поэтому я всегда говорил здесь, часто я говорил вам, что не важно, где я проповедую, не важно, кто там сидит в зале, я знаю, что слово, которое я буду проповедовать, будет иметь отличие. Я знаю, и когда вы, почему? Потому что я имею рему. Я не проповедую просто так. Я сначала жду у Бога, пока Он мне не даст рему. Слово олицетворение. Я знаю, что это слово, даже если я скажу только 2 минуты, даже если я скажу это слово разбитым русским языком, я знаю, что это слово будет иметь действие. Почему? Потому что это Дух Святой олицетворил это слово. И потому что это слово теперь имеет жизнь, имеет дух. И когда ты в контакт с вашим духом, вы получите жизнь. Вам не будет скучно. Только если вы не слушаете. Но если вы будете слушать и дойдет до вашего духа, контакт. Аллилуйя. Потому что это не я это делаю, потому что Дух Святой, который дал это слово, который олицетворил это слово, наблюдает за этим словом. Поэтому человек, который имеет откровение, выходит, и он смелый, как лев. Человек, который имеет, потому что он знает, что слово, скажет слово свое, он говорит за себя. То есть, допустим, когда я начал проповедовать, я читал очень много литературы. Начитал, я в основном проповедовал не свои слова, не свои откровения, своими словами, но я пересказывал практически проповеди своего пастора и проповеди других людей, потому что я просто, или я сочинял. Есть некоторые люди, которые говорят, надо подготовить проповеди, чтобы проповедовать. Я просто слушаю и говорю, я не знаю, они готовят проповеди. Поэтому они стоят на одном месте, чтобы считать эту проповедь. Или говорят просто болтают. Если Дух Святой дает тебе слово, это уже подготовленная проповедь. Вы знаете, что я читал историю о Йонгишу. Он закончил библейскую школу. И его послали в какой-то деревне проповедовать. И он не был готов, потому что он еще не начал получить откровение от Бога. Да, знание хорошо. Но надо, чтобы это знание еще стало словом, ремой. Он поехал в деревню, и он начал проповедовать. Он проповедовал весь курс библейскую школу за 6 месяцев. Он закончил все материалы, которые у него были. И он начал молиться, Господи, откуда мне теперь получить проповеди? Все мои проповеди уже все закончилось. Потому что он привык, смотреть, читал здесь. А потом он начал покупать литературу Кеннета Хейгена, литературу Орла Робертса, все литературы, и начинает сочетать его проповеди оттуда. Именно слово, на то, что он читает, то, что он слышал, откуда-то, и так далее. Ерунда. Это ребенок, молодец, духа еще. Он не готов. Он не готов быть водимым Духом Святым. Он еще не дошел до такого возраста, чтобы Бог сам проговорил ему. Чтобы Дух откровения жил с ним как с другом. Он еще не готов, еще не дошел до такого места, чтобы он читал Слово Божье, чтобы он открыл Слово Божье любое время и начал проповедовать с любого стиха. Потому что Дух откровения живет в нем, и потому что это Дух откровения дает знание и дает жизнь этому Слову и слушающему одновременно. И, дорогие мои, вам не надо просто скушать знания. Поэтому вам надо Дух откровения. Вам надо Дух откровения. Вам надо Дух откровения. Это становится жизнь для вас себя и жизнь для слышащих вас. Аллилуйя.
Недавно я разговаривал с пастором Сашей, и он мне говорил что-то подобное. Что почему-то Библия становится совершенно иная книга для него. Все жизнь по-другому, все по-другому. А потом, недавно, сестра Наташа тоже начала говорить то же самое. Что я не знаю эту историю, но они становятся совсем по-другому. И она даже приезжала ко мне домой, чтобы мне рассказывать некоторые из них. Я думаю, что это хорошо. Я бы хотел, чтобы ты рассказала сейчас о самарянке. Или о самарянине. Иди сюда, вы увидите что-то там новое. И вы поймите, что я имею в виду под словом откровение. Которое мы имеем в виду. Просто какие-то моменты там, просто перескажи нам, и чтобы вы могли просто иметь представление, что это обозначает. А пастора Саша я позову во втором служении. Иди сюда быстренько, пожалуйста. Быстренько выходи сюда на сцену, пожалуйста, быстро. Люди тебя ждут, пожалуйста. Что за капризы такие? Даже если это женщина, я знаю, что они капричные, но когда Дух Святой сходит, это женского рода исчезнет. Считай это слово в Библию, историю о самарянине, который мы все знаем. И как Дух Святой это тебе открыл по-другому, пожалуйста, считай тоже, это тоже самое. То есть Дух Святой, когда приходит Дух откровения, не то, что ты будешь слышать откуда-то, Дух Святой тебе скажет, смотри это слово. Это не просто так обозначает. Ты только начинаешь просто видеть по-другому картины перед тобой. Аллилуйя. Даже забыла где. У меня ноги дрожат. А где твоя... Я не взяла. Ну, не важно. А где история о самарянине? От Луки, ну, и от Луки, и от Иоанна везде есть. Не готова, да? Молодец. Поэтому надо быть всегда готовым. Я не помню просто где-то. Луки 10. Да. Нашла? Тогда возьми микрофон, без микрофона тебя не будет слышно. Нет, отсюда берется, вот так. Господи, спасибо тебе! Да! И вы знаете, что я скажу что-то здесь, я вам скажу что-то здесь. Я слышал одно предложение от Бенихина. Почему я ее решил позвать? И почему я буду... Потому что я думал, что это правда. Это Бенихин в одной из его проповедей. Он сказал, когда люди начинают получать откровение таким образом из слова, что они, это знак, это первое подтверждение, что ты призван Богом на именно полное служение. Потому что тогда Дух Святой просто обитает на тебе, чтобы давать тебе материалы. Это не важно, ты можешь не быть пастором, ты можешь не быть апостолом, ты можешь не быть евангелистом, но это значит твоя печать Божья на тебе, чтобы проповедовать людям. Может быть 2 человека, может быть 10 человек, но это значит печать Божья на тебе, чтобы проповедовать. Ты будешь просто идти и начинать говорить, да, я знаю, что тебе надо дорасти до этого. Потому что я вам потом скажу, как это достичь. Для меня, допустим, я не мог это знать. Когда не слышал проповедь об этом. Я был 4 года верующим, и я просто считал, я был один сам по себе, я просто рос, и в 4 года я не знал, что это такое. Я читал Библию, и все по-новому, но дух откровения не было. И когда это пришло, я просто знал, что моя жизнь изменилась. И поэтому я хочу вам помочь, чтобы в нашей церкви люди не просто читали Библию вот, просто так. Но чтобы вы могли молиться за Дух Откровения, и чтобы Дух Откровения мог следовать за вашим чтением Библии, чтобы Слово Божье могло стать жизнью для вас, а также для слышащих вас каждый раз. Пожалуйста, читай нам эту историю. От Луки 10, 31. Нет, 30. От Луки 10, 30. На это сказал Иисус: некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставивши его едва живым. По случаю один священник шел тою дорогою и, увидев его, прошел мимо. Также и левит,
быв на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и, увидев его, жалился. И подошед, перевязал ему раны, возливая масло и вино, и, посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, вынул 2 динария, дал содержателю гостиницы и сказал ему: позаботься о нем, и если сдержишь что более, я, когда возвращусь, отдам тебе. Аминь. В 30 стихе мы читаем: некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попался разбойникам. Иерихон – это прообраз мира, это прообраз сатаны. Значит, этот человек шел в противоположную сторону от Бога. Он шел из Иерусалима в Иерихон. И на этом пути он попался разбойникам, которые сняли с него одежду, изранили его и ушли, оставивши его едва живым. Ничего хорошего на этом пути. Я извиняюсь, то, что вы должны обращать внимание. Обыкновенный человек читает это местописание и думает: вот, некоторый человек шел из Иерусалима в Иерихон и попал разбойникам. Это как история для него, для рассказ. Кто-то шел из Иерусалима, наверное, Иерусалим это один город, Иерихон это другой город, и он шел, на него напали. Но что там такого? Но когда человек духом откровения считает, он понимает, Дух Святой начинает ему объяснить, и он сверхъестественно начинает понимать то, что он только что говорила, что Иерихон это прообраз мира. Дух Святой начинает тебе открыть, что Иерихон обозначает мир, и что Иерусалим это дом Божий, это жилище Бога. И поэтому продолжай, пожалуйста. И на этом пути, естественно, ничего хорошего встретить нельзя. Если ты идешь в противоположную сторону от Бога, то всегда это заканчивается неприятностями. На него напали разбойники, изранили его, пропили вместе с ним всю его зарплату, оставили его чуть живым и ушли до следующей зарплаты. И 31 стих говорит нам: по случаю один священник шел тою дорогою, и, увидев его, прошел мимо. Священник шел той же дорогой, которой шел этот человек. Они шли одной дорогой в противоположную сторону от Бога. У этого священника, наверное, тоже болела голова. Видите это слово? Вы должны обратить внимание на это. Есть откровение в том, что она считала. Одно слово хватило, чтобы дать тебе откровение. То есть, иногда я выхожу сюда, я проповедую с одного стиха, или с одного, даже слово можно проповедовать. Видите, она сказала, священник шел одно слово, той же дорогой. Мы уже получили откровение, а какой же, что за дорога? Той же, представляете себе, что священник, человек, который должен быть прообраз Бога, святости Божьей, шел той же самой дороги, где разбойники. Он шел той же самой дороги, где отпадшие. Это человек отпал от Бога из Иерусалима в Иерихон. То есть, представляете себе, это значит, священник тоже идет из Иерусалима от Бога в противоположную сторону. И есть очень много священников таких. Объясни нам, пожалуйста, что Бог там открывает дальше. Также и левит, был на том месте, подошел, посмотрел и прошел мимо. То есть религия не спасает. Религия идет в противоположную сторону от Бога. Поэтому нам и не помогали эти свечки в церквях. И эти головой биение перед этими иконами. Потому что религия идет в противоположную сторону от Бога. Она ведет к тьме. Самарянин же некто, 33 стих, проезжая, нашел на него и, увидев его, жалился. Самарянин же некто, проезжая. Самарянин – это прообраз отверженных людей.
Это прообраз таких людей, которые уже побывали в миру. И он проезжал, очевидно, по той дороге, туда и обратно. Это хорошо наезженная дорога от Бога к миру. Он ездил, и вот здесь написано, что нашел на него. Значит, он искал. Он ездил и искал таких людей, чтобы подобрать их на этом пути. Почему он это делал? Самарянин же некто, проезжая, нашел на него и увидел его, жалился. Очевидно, самарянин тоже когда-то страдал. Наверное, он знал этот путь. И вот здесь написано, что проезжая, он не шел по этому пути. Amen. Он проезжал. Amen. Он проезжал. Когда человек ездит на чем-то, это говорит о том, что он оторван от земли. Amen. Он выше уровня земли. Yes. Он уже был оторван от этого греха. И он искал таких, как этот человек. Он хотел помочь ему. Он ему сострадал. Он подошел, перевязал ему раны, возливая масло и вино. И посадив его на своего осла, он посадил его. Он оторвал его от земли. Он оторвал его от этого греха, Аллилуйя. чтобы сделать его себе подобным. Он знал, что только этот путь, оторванный от этого греха, приводит к Богу. И он посадил его на своего осла. Наверное, он был из нашей церкви. Он перевязал ему раны, возливая масло и вино, и, посадив его на своего осла, привез его в гостиницу и позаботился о нем. А на другой день, отъезжая, он 2 дня его евангелизировал. Amen. Вынув 2 динария, а на другой день отъезжая, он не пошел, он не оставил своего осла. Он все-таки был оторван от этого греха и не хотел туда возвращаться. Вынул 2 динария и дал содержателю гостиницы. Спасибо, Наташа. Он не взял, он только дал. Бог есть любовь. И Бог всегда только дает. Бесплатно. Ничего не требуя взамен. И поэтому, если здесь есть люди, у которых дома в семьях страдают алкоголизмом или наркоманией, или если здесь есть наркоманы, знайте, в нашей церкви есть реабилитационный центр. И он дает исцеление бесплатно. Amen. Yes. По вере вашей. Аллилуйя! Спасибо пастору Санде. Дай. Слава Богу. Амин. То есть, видите, она не хотела выйти, но как только что она начала рассказывать откровение, уже нельзя порваться. Уже нельзя остановить. Слава Богу. Откровение таким образом, что это значит? Когда она проповедует, не важно кто, не обязательно рассказать, что это откровение и так далее, но надо просто делать ударение на эти откровения, что Бог тебе открыл. Потому что это значит, это то, что Бог тебе сказал сказать людям. Не надо терять время на другие вещи. Просто то, что Дух Святой уже олицетворил, именно это во сне. И сосредоточь внимание на это, чтобы донести это до людей. Как только люди получат то же самое откровение, как только это доходит до людей. Допустим, если бы она проповедовала об этом здесь, о Самаряне, даже то, что уже она поделила с вами, это уже освободило какие-то людей. Потому что Дух Святой поэтому олицетворил, чтобы ты мог дать кому-то. То есть, это то, что я говорю, представляйте себе, что вы будете читать Библию и получать такие откровения каждый день. Может быть, многие из вас вы уже много раз читали эту историю Самарянина. Правда? Кто-нибудь читал когда-нибудь или слышал? Наверное, мало кто понимал, как она читала. Даже я получил откуда откровения. Потому что, допустим, там написано, что он приезжал мимо. Ну, что там такого? А оказывается, что он уже оторван. Да, что он уже оторван от той дороги. Он там не живет там, он не ходит по этой дороге. Он оторван с той дороги. Откуда мы это знаем, что он оторван, что он искал этого человека? Потому что там написано, что
он проезжая, значит, он не там не живет, проезжая, нашел. Но там написано слово «нашел». Это значит, он искал. Чтобы найти, тебе надо искать. Значит, он там не живет. Вы здесь? Вот что значит откровение Духа Святого. Аминь. И потом Дух Святой таким образом продолжает объяснять, продолжает разъяснять, что в какое направление, допустим, она говорила в направлении наркоманов и алкоголиков, и таким образом Дух Святой может разъяснять по другим сферам жизни людей, как он уже будет, как ему уже это будет угодно. Вот, поэтому, если у тебя будет дух откровения, такие вещи, такие познания будут у тебя постоянно. Аминь. И это чудесно. И Бог всегда подтверждает подобные откровения чудесами и знамениями. Галатам, 1 глава. Галатам, 1 главе, с 11 по 16 стихи, с 11 стиха по 16 стихи, мы видим там историю апостола Павла, который говорил слово, которое он получил, слово, которое он проповедует, что он не получил от человека. Давайте будем читать с 11 стиха. «Возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое, ибо и я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа». Видите, он знал историю о Мессии, о том, что Иисус должен прийти на землю, потому что он был фарисей. Он знал весь Тора, весь Старый Завет наизусть, но он не получил откровение об Иисусе. Но когда он был один с Иисусом, когда он молился, когда он был в Аравии, Бог дал ему духа откровения. Поэтому он получил откровение Иисуса Христа. Теперь, после того, как он получил откровение, он проповедовал, правда? Бог ему дал это откровение, чтобы он мог проповедовать. Теперь, что последовало, какой результат был его проповеди? Первое послание Коринфянам, 1 глава 5 стих. 1 Коринфянам 1:5. Потому что наше благовествование, это значит наше проповедование, наши проповеди у вас было не в слове только. Алло? Вы здесь? Павел говорит, что его проповеди среди них не было в слове только, но и в силе, и во Святом Духе, и со многими удостоверением, как бы сами знаете, каковы были мы для вас между вами. Это слово удостоверение в английском, это как бы многими знамениями. Видите, он говорит, слово, которое мы проповедовали вам, не было только слово. Благовествование наше среди вас не было просто в слове. Наше благовествование среди вас, это было не только в слове, но и в силе. Вы здесь? Силе. Почему? Потому что это благовествование, которое он проповедовал у них, это не просто слово, это не просто логос. Он получил откровение. Он уже говорит Галатам, 1 глава, 11 стих, что слово, которое я проповедую, что это откровение. И поэтому это должно нам что-то подсказать. Всякое время, когда человек проповедует слово откровения, слово время, когда человек проповедует слово олицетворением Бога, это всегда производит какие-то чудеса и знамения. Обязательно, если вы скажете слово откровения, это произведет чудеса. Подтверждение должно быть на эти слова. Бог подтвердит это слово. Аллилуйя. Это то же самое, если вы живете по откровению каждый день, Бог будет всегда совершать чудеса через вас и в вашей жизни. Поэтому вам надо это слово откровения. Каким образом получить это слово откровения, чтобы оно стало чаще и чаще в нашей жизни? Каким образом мы можем это делать? Первое послание Коринфянам 1, 10 стиха. Вы должны знать это место Писания.
Первое послание Коринфянам, 2 глава, 10 стиха. 1 Коринфянам 2:10. А нам Бог открыл это Духом Своим, ибо Дух все проницает и глубины Божьей. Ибо кто из людей знает, что в человеке, кроме Духа человеческого, живущего в нем, так и Божья никто не знает, кроме Духа Божия. Но мы приняли не Духа мира этого, а Духа от Бога, дабы знать дарованный нам от Бога, что и возвещает не от человеческой мудрости, изученными словами, но изученными от Духа Святого, соображая духовное с духовным. Дух Святой знает сердце Бога. Дух Святой знает все тайны. И он говорил, мы проповедуем тайны царства, не изученными человеческими словами. Если ты хочешь знать тайны Божьи, тебе надо быть в хорошем отношении с Духом Святым. Я заметил что-то, что я особенно начал получить откровение из слова после того, как я начал очень много молиться на иных языках. После того, как я начал часто общаться с Духом Святым. До того, как я начал получить это откровение, я заметил, что каждое утро, когда я стою, я молюсь, я даже не выходя, даже не идя в туалет, я молюсь дома, в комнате, а тебя час. Я стою, я там сижу, я молюсь час, только в Духе Святом. А потом я начну молиться о других нуждах, и умом или духу и так далее. Но час это как минимум. Я молюсь только Духе. И после этого, когда я уже беру Библию, что-то творится там. Что-то творится там. Я это делаю где-то 3 месяца. Потом я начну читать Библию. Вау! Оттуда я завел тетради. У меня тетради такие, 3 тетради проповеди. У меня, наверное, 2000 проповедей. И я считал только, может быть, 1/10 из них всего лишь. Я не когда я должен проповедовать, я не начинаю искать, чтобы мне проповедовать, или не внешить, или в панике, о чем проповедовать. Я имею слишком много. Когда мне надо проповедовать, я просто Дух Святой, о чем мне проповедовать. А ты помнишь то и другое, которое я тебе открыл когда-то? И ты проповедуй об этом. Допустим, сегодня, откуда я знал, уже 2 недели Бог мне говорит, тебе надо проповедовать об откровении. Тебе надо проповедовать об откровении. А когда я получил это откровение, это было давно. Это было в 91 году. Но оно все еще свежее для вас. Почему? Потому что это идет от Духа Святого. А неужели я сказал 1 Коринфянам 1:5? Я опять сказал 1 Фессалоникийцам 1:5. 1 Фессалоникийцам 1:5. Это я читал Фессалоникийцам 1:5. А Коринфянам, который я только что читал, это было 1 послание Коринфянам 2:10. 10 стиха по 14 стихи. 1 Коринфянам 2:10. Аллилуйя. Аллилуйя. То есть нам надо с вами откровение Библии. Кто-нибудь из вас когда-то читал Библию? Даже те места из Библии, которые ты читал, есть что-то там новое, которое Дух Святой желает тебе открыть. Кто-нибудь из вас знает какое-нибудь место Писания наизусть? Хотя бы одно место Писания вы знаете наизусть? Если вы знаете от одно место Писания наизусть, даже в этом месте Писания, которое вы знаете наизусть, если вы будете общаться с Духом Святым очень крепко и попросить у Него, Господь, открой мне что-то отсюда, Он откроет вам. Допустим, мы читали сегодня, да, 1 послание Коринфянам, 1 Фессалоникийцам, мы читали сегодня Ефесянам, 1 глава, да? Это место Писания, которое мы читали сегодня, Ефесянам 1. Я сначала имел одну проповедь по этому месту Писанию. Это проповедь.
А потом Дух Святой начал мне говорить, Сонды, в этом месте Писания, которое ты читал, я имею еще несколько проповедей для тебя. Я говорю, я не вижу ничего. Я не мог тогда видеть, я не мог получить это откровение. Но я продолжал изучать, продолжал расти. И однажды Дух откровения зашел, и я читал это место Писания, которое я уже читал, я уже проповедовал об этом, это Ефесянам. Бог просто открыл еще какую-то истину для меня оттуда. Поэтому я имею вторые проповедь в этом месте Писания, но совсем на другой теме. Вообще не похоже, вообще ничего откровенного, об откровении там нет. Видите, вообще не похоже на это. А потом после этого Дух Святой опять начал мне говорить, ты знаешь, я имею еще одну проповедь для тебя. В одном месте Писания, которое мы читали сегодня, я имею отсюда 3 проповеди, и когда я буду читать их, они не похожи даже на другое, один на другое. Только одно место Писания. Что это? Но когда вы читаете это, вы можете не видеть ничего, все только информация. Когда Дух Святой приходит, когда Дух откровения приходит, Логос становится рема. Слово становится одухотворенное слово. Слово начинает исходить из уст Божьих ваш дух. Дорогие, нам надо откровение. Откровение об Иисусе. Это то, что освежает нашу христианскую жизнь. Если ты получаешь это откровение, это сила жить каждый день. Это будет как какой-то помпа, как это, помпа, да? Которая вода, это будет, насос. Это будет как насос внутри тебя, который будет тебя. Это будет серьезно откровение, когда она приходит на твой дух, в твой дух, это будет как насос. И, дорогой мой, иногда надо насос. Особенно на работе, каждый день. И когда ты получил это откровение, вместо чтобы раздражался и тогда и гневался, Дух Святой, ты просто помнишь это слово. Ты размышляй над этим словом. И это слово освежает тебя. И делает Иисуса свежим и новым каждый день для тебя. Аллилуйя. Слово откровения. Поэтому Павел говорил, я молюсь, непрестанно молюсь о том, чтобы Бог дал вам духа откровения и премудрости. Я знаю многих проповедников, которые проповедуют Библию. Они даже проповедники, и не имеют это духа откровения. Они закончили библейские какие-то школы и пересказывали то, что учителя им говорили. Но ты должен быть другой. Я понимаю, конечно, но что на первый пора, один день человек не станет это таким. На первый порядок, да. Тебе надо изучать книги и так далее, и проповедовать даже чьи-то проповеди. И я не возражаю, если кто-то проповедует мои проповеди, допустим. Я даже рад. Перечитайте. Это потому что это проповедь я получил прямо от Бога. Это одухотворенная проповедь. Поэтому перескажи другому. Но это лучше, когда ты получаешь это для себя. Аллилуйя. Дух откровения. Если ты имеешь дух откровения, ты получаешь откровение, ты можешь читать Слово Божие и получать свое исцеление без постороннего.